Витаю вас всех, друзья. Так, сейчас я попробую здесь, наверное, исправить. Так, это как? Ну ладно, не разберусь. Так, друзья, извиняюсь за опоздание. Время 18 часов 4 минуты по Берлину, 19 часов 4 минуты, соответственно, по городу Джахару. Я вас всех сердечно приветствую. Сегодня 31 мая 2026 года. 31, да. И с вами снова я на канале в YouTube Reality и на канале в TikTok Аслан Арцуев. Друзья, я вас всех сердечно приветствую. Сейчас постараемся, может, здесь что-то исправить нужно. Так, еще. Так, наверное, так. Сегодняшний наш стрим называется, друзья, «Кремль переигрывает всех». Финальный ход Путина уже запущен. Но это не точно. Об этом и многом другом давайте поговорим. Задавайте вопросы, если для вас это безопасно, если вы не находитесь в оккупированной Ичкерии, либо в фашистской России. Пожалуйста, соединяйтесь. Пообщаемся, так сказать, Леон. Украина получила от ФРГ уже одну установку противовоздушной обороны ИРИС-Т, сообщил президент страны Владимир Зеленский. Он поблагодарил Берлин за постоянный вклад в защиту украинцев, отметив, что это помогло сохранить тысячи и тысячи жизней. Но мы также нуждаемся в ракетах, системах ПВО, чтобы иметь достаточно возможностей отражать российские атаки, подчеркнул он. Власти Германии пока официально не подтвердили эту информацию. В том же посте Зеленский напомнил о достигнутой на днях договоренности со Швецией, в рамках которой украинские ВВС получат истребители Гриппен. И отметил, что в этом году есть новые взносы по программе Пюрал, которая предусматривает закупки оружия у США. Одновременно с этим мы видим, что контакты американцы с россиянами свели к минимуму. Напрямую с Путиным уже, как мы видим, Трамп не общается. И это очень сильно беспокоит Российскую Федерацию и ее руководство. Дело в том, что я остаюсь при своем мнении, дело в том, что Россия считает Запад, да, по факту, наверное, так и есть, создателем самой России, Российской империи тогда еще, когда это было Московское царство. И время от времени Россия просто как неблагодарная кусала руку, которая ее кормит, постоянно пыталась не отстать не быть ниже, так сказать, причем будучи ниже. И Россия считает фактически Запад и Соединенные Штаты, сегодня это Соединенные Штаты, вчера, может, это была Великобритания, хотя, может, и сегодня Великобритания, мы, может, всего не знаем просто, но Россия считает США, на данный момент могу уверенно сказать, что считает Богом, а себя сатаной, знает, что является сатаной. И боится и ненавидит США и Запад, как бес ненавидит Бога. Но боится его. Боится и вынужденно подчиняется. Вот приблизительно в такой ситуации мы находимся. И если Путин окажется в
в долгой изоляции от США, то внутри России появятся силы, которые скажут, а зачем мы слушаем Путина? Легитимность Запада, любой, вот я абсолютно убежден, любой какой-нибудь маломальский, заслуживающий уважения на территории России, или же есть в перспективе можно добиться, что его будут уважать, если этот человек будет поддержан Соединенными Штатами, приглашен в Белый дом, овальный кабинет, и его настоящие оппозиционеры здесь, на Западе, да, настоящие не только российские, но и грузинские, и чеченские, и другие люди здесь, если поддержат, согласятся с этой фигурой, это хороший знак, во-первых, что если вот эти представители этих государств, если они не против, то это говорит о том, что этот человек рукопожатен будет для соседей, соответственно, для Запада, если Запад сам выбирает. И, соответственно, автоматически получится то, что на России его поддержат. Все вот эти гибнюки, все они в очередь станут. В очередь к этому человеку. Понимаете? Вот в чем вопрос. Андро, спасибо за подарки. Приветствую тебя. Вот такая вот ситуация там вырисовывается. Но вот дело в том, нужны ли на Западе такие правители на России, которыми довольны все соседи. Армения, Грузия, Азербайджан. Но Азербайджан, он в принципе в фарватере КГБ так и остался. К большому сожалению, с большим уважением к азербайджанскому народу, но демократии и свободы они пока не получили. Потомственный КГБшник остался у власти. Потомственный. И я думаю, он останется. Он очень, очень старается, чтобы остаться. И я думаю, у него все шансы сохранить свою власть. Если бы он еще немножко демократизировал, не немножко, а немножко Азербайджан демократизировал бы, вообще бы цены не было. Но как только будет демократизация, он и его окружение может потерять свою власть. Поэтому тоже сложный вопрос. Но сам факт, что вот если мы соседи, украинцы, кавказские наши государства, кто еще, другие, согласятся с кандидатурой, которая не как сейчас, которую там Запад, например, примет, не как сейчас, например, вот посмотрите в ПАСЕ, кроме Путина и Патрушева, они всех туда приняли. Вся гибня, вся ГРУ, вся вот эта ФСБ, все там. Все вот эти стукачи ФСБ, КГБшные, комсомольские вожаки, военные пособники и участники там войн, там, где руководство обвинялось в военных преступлениях и осуждено Международным уголовным судом в Гааге. Вот такая вот печальная ситуация, к большому сожалению. И отчасти это вина и в том числе нас всех. Понимаете, в том числе нас всех. В первую очередь, конечно, это вина россиян, но и нас всех тоже. Отчасти. Вот такая вот ситуация. Если бы, например, произошло бы такое чудо, что вот взяли бы какого-нибудь, давайте возьмем кого-нибудь, чтобы потом они его не убили, надо еще подумать над этим, потому что, для любого возьмем, например, возьмем условного Иванова, Петрова возьмем. Вот этот Иванов-Петров, который здесь реально, они есть русские, россияне, которые здесь есть. И он не обязательно должен быть русским, он может быть любой другой национальности, которая есть на России. Да, русские не особо поддержат не русского, но если на Западе поддержат, реально поддержат, не просто понарошку, что вот если вы нам дадите немножко нефти, мы пересмотрим, ладно, не будем этого, пересмотрим на какого-нибудь КГБшника другого. Потому что ФСБ, КГБ всегда будет толкать КГБшника. На Запад всегда продвигать. Вот просто посмотрите в ПАСЕ. Все КГБшники. В Украине посмотрите. Половина КГБшники там. Что в самой власти, да, на самом верху причем. Что вот там разные симулякры, которые там ошиваются, там вроде бы там каких-то политических деятелей и так далее. Это мы все видим. Не знаю, почему это не решается. Наверное, нас там нет, поэтому и не решается. Наверное, надо себя вину не снимать, да, с себя ответственность не снимать.
Вот такая вот ситуация нарисовывается. И вот если бы на Западе так произошло бы, мы бы все поддержали бы. Я убежден, чеченцы поддержали бы с удовольствием какого-нибудь. Вот кто сказал бы, вот смотрите, Ичкерия, самый главный вопрос, вот самый главный, который все просто решает, со всеми остальными народами, государствами точно так же. Чеченская республика Ичкерия, Чеченская республика вышла из состава СССР после того, как СССР прекратил существование. И на основании этого все остальные получают, соответственно, правовые последствия от этого. Вот война была, да, вот незаконная война была. Вот были убийства, да, были. Да, захват там Абхазии, там конфликт тоже искусственный же оказался. Никакие абхазы за свободу там не бились. Да, было какое-то рвение, все хотели там свободы и так далее. Но по факту это все вылилось совсем, наоборот, по факту это вылилось в захват Грузии. То, чтобы у Грузии были спорные территории, чтобы она не вступила в НАТО, чтобы все боялись с ней иметь дело, потому что там сзади стоит Россия, которая обязательно придет, там нефть подешевле не продаст, там, и придется озабачиваться. Озабачиваться, озабачиваться и озабачиваться. Поэтому вот такая вот. И если по-серьезному, вот в том-то и дело, кому нужно по-серьезному. Да? Если по-серьезному здесь возьмутся по-серьезному, то в таком случае вот та фигура, которая будет на Западе поддержана, он через полгода станет президентом. Все ФСБшники, все вот эти оппозиционеры, все выстроятся. Но это должно быть железобетонное решение. Что вот все, 100%, все, только эта фигура. Да, какой Сидоров, Петров. Вот все, вот он будет. Все, и 100%. Вот спросить, вот грузины, вы признаете его? Пойдет вам? Ну, есть, ведь мы все знаем, да, есть в Грузии, у грузинского народного, национального, государственного, патриотического своего движения есть свои лидеры, свои люди, которые всю жизнь посвятили, да, борьбе, защите Грузии, ее интересов. То же самое есть и у чеченцев, то же самое есть и у украинцев. Вот сказать, устраивает вас вот этот Петров, Васечкин, устраивает. Все, будете поддерживать, да, будем поддерживать. Будете с ним отношения строить, да с удовольствием, с радостью. Понимаете? Главная угроза просто уйдет, и мы все будем жить нормально. Вот и все. И больше никакой сложности решения вопроса с Россией не существует. Все эти КГБшники, они завязаны на деньгах. Они никогда в своей жизни не откажутся от Запада. Они подлые, коварные, жестокие, но в рамках закона. Всегда бумажечка должна быть. Если этот рамки закона для них сузить, вот в этих рамках, вот они в этих и будут танцевать. Понимаете? Больше не будут никуда лезть, нигде никому создавать проблем. Понимаете? Вот такая вот история интересная получается. Но посмотрим, что из этого выйдет. Сейчас Путин пытается всех переиграть, но переиграть у него не получится. Россия летит в тартарары. Да, будет мобилизация. Вот сейчас у нас в Ичкерии, в оккупированной Ичкерии, в разных населенных пунктах содержатся люди, которые не хотят ехать воевать в Украину. Их пытают, убивают, подвергают жесточайшим пыткам. Родственников запугивают. Ну, просто ужас, что творят. Ужас. И в этой ситуации люди боятся всеобщей мобилизации, что всех будут сейчас еще больше забирать. А всеобщая мобилизация пугает. Она же идет. Она как началась в 22 году, вот с тех пор она и не прекращалась. Берут самых незащищенных, самых слабых, у кого можно отжать там деньги, отжимают деньги. Ну, там как делать? Система как, например, работает? Она в России, в принципе, одинаково везде работает. Но в Чечне, в оккупированной Чечне, это очень ярко выражено так делается. Короче, забирают всех подряд, потом вымогают деньги. И чтобы не пойти в армию, ты платишь 500 тысяч. Не в армию, чтобы на войну ты не пошел.
А тебе говорят, мы тебя оформляем. Раньше, чтобы попасть в любой мент, сотрудник, чтобы любой там на шлагбауме где-то стоял, нужно было там, по-моему, миллион, что ли, заплатить. При зарплате 50 тысяч или 500 тысяч, там по-разному, там, какие связи у вас. И потом ты 50 тысяч где-то, может быть, зарплату имеешь в месяц. 500 евро. Здесь социал в Германии платят безработным 500 евро, 470, 500, там по-разному. Понимаете? И берут с них деньги и говорят, да, ты не пойдешь в Украину, просто сейчас идут. И у кого нет денег, те идут сходу. Все, без разговоров. Все идут, давайте, их закидывают. Если вы попадаете, там вот эти распиаренные, да, это пиар, войска там, Алаудинова, Ахматы. Ахматы тоже там разные есть. Ахматы есть Росгвардия, Ахматы есть военные. Военные сразу идут на передовую, сразу в мясо, просто мясные штурмы. Всех подряд отправляют. Понимаете? У кого нет денег, он сразу идет. У кого есть какие-то деньги, какие-то, может, там 500 тысяч заплатить, там, вас оформляют. Вам говорят, да, вы никуда не поедете, вы тут останетесь, там, вам берут себе деньги, там, по-разному, 500 тысяч, 700 тысяч, миллион могут взять. В зависимости от ваших там возможностей, ваших родителей. После этого вы оформляетесь, 2-3 месяца вас держат и говорят, ну вы вообще недалеко, вот сюда, тут на границе, даже с Россией вы в Курской области где-то будете, вот там, вот и все, больше ничего такого. И все, и сразу опять туда. Другим говорят, вот мы только вот тут с вами зайдем, там даже все, мы же срочники, там срочников отправляют. И сразу в пекло. В пекло. Идет уничтожение мужского населения чеченской, оккупированной Чеченской Республики Ичкерия. Россия на протяжении, вот как она, так называемая Российская Федерация, демократическая Российская Федерация, которую так на Западе все любили, мечтали, восхищались, приглашали G7, G20, там мюнхенские, там по безопасности. Короче говоря, сами себе вот этого людоеда на шею посадили. То есть он их не ел. И всех устраивало. Понимаете? Все было отлично. Он не трогал Германию. Он дешевый нефть давал, газ давал Германии. Все отлично. Подумаешь, он людоед. Подумаешь ли, он ест чеченских детей. Ничего страшного. Он же не ест немецких детей. Главное, он не ест немецких детей. Это самое главное. А какие-то там чеченские дети, чеченские женщины, ну, тут милайт, говорят здесь, в Германии. Да, так получилось, извините, они не хотели этого. Понимаете? Так же было и с Великобританией, так же было с Соединенными Штатами, так же было с Францией. Понимаете? Вот все, что сделали, да, вот эти. И где эти политики? Почему они не несут ответственность за то, что сейчас на территории Германии происходят теракты? Почему на территории Германии огромное количество КГБшной, ГРУшной агентуры, она взрывает, там, синагоги пытается взорвать, еще что-то. Здесь какие-то вот непонятные здесь такие движения. Почему так? Может, пора уже взяться за ум, так сказать? Понимаете? Так, здесь ко мне Эпштейновский зашел. Эпштейна, сейчас я уберу Эпштейнов, а то здесь Эпштейны у нас гуляют, где он нравится. Какое вам удовольствие вот так заходить и говорить, что вы Эпштейны, да? Вот такие вот, друзья, дела. Так. Всех приветствую. Шави Гамашволь, алейкум. Когда сосед Россия, вряд ли будет демократия в Кавказе или в странах Центральной Азии. Вот в Европе агенты России шатают демократию, хоть там у них есть преимущества, сильные страны, все почти. ФСБ пользуется демократиями, да, в августе, да, так, сейчас. Да, в Грузии, как в Украине, искусственно сделали там сепаратистов в Осетии, Абхазии против самой Грузии. И в конфликте Таджикистане, Киргизстан то же самое. Судан КГБ сделали границы так, что были войны. Да, это излюбленные методы
империи. Так, спасибо, друзья. Есть некий башкирский блогер, он там часто спорит с теми членами, которые против России, и на этом пиарится, выставляя их в неприглядном свете. Да, я видел. Но это им нужно, знаете, если бы вот нас здесь не было бы, свободных чеченцев, которые свободно борются, боремся, независимо боремся за права, демократию, за права человека, за права чеченского народа, которого продали за литр нефти, да, и за галлон газа, да он. Этих людей вы не увидели бы. Они бы сейчас упорно боролись бы против немецкого фашизма, украинского нацизма, американского там империализма и так далее. Они бы все силы бросили бы туда. Но мы есть, и они вынуждены нас таким вот образом пытаться перекричать. Но правду им не перекричать. Правду не перекричать. Хотя они все делают, все, что могут. Да? Они запрещают наш канал на территории фашистской России. Ну и всячески вы видите это все. Вот такие вот дела. Да, но вместо того, чтобы спорить с умными людьми, вроде и другие спорят с такими радикалами, как и весь стрим, они выставляют Ичкерия в неприглядном свете. Ага, ясно. Еще вам свежая новость от Deutsche Welle. Украинские беспилотники нанесли удар по линейной производственно-диспетчерской станции Лазарево в Кировской области. Ключевой точке нефтепровода Сургут-Полоцк, находящегося в более чем 1100 километров от границ Украины. Об этом сообщило командование сил специальной операции ВСУ. По этому трубопроводу нефть из Сибири, из севера РФ транспортируется на экспорт в Беларусь и Балтийские порты РФ. Приморск и Усть-Лугу. Станция также соединена с системой магистрального нефтепровода «Дружба». Слава Украине! Слава Украине! Элькин, вот скажи, пожалуйста, вот ты же у нас с Казахстана, да? Это что за такой прием оказали? Можешь сказать этому военному преступнику, ваш этот Такаев? Самолеты там с этим триколором там пролетели. Там человека посадили, который вышел. Это что, это власть, политика Казахстана абсолютно не поменялась, что ли? А нам такие понты показывают, что вот там Такаев там это сказал, Такаев там рубанул с плеча. Как это выглядит? Что это такое? Почему мы ругаем Европу, Запад, а наших соседей, братьев мы не ругаем? Мы, по-моему, с себя должны в первую очередь начать. Что это такое, да? Россия угрожает Армении, типа у вас газа не будет, но есть же Иран, есть Азербайджан, у них можно газ закупать. Знаешь, Иркин, мне кажется, вот не Россия угрожает, будет точнее, а Путин угрожает. Путин играет в одну игру. Они создают из Армении, на мой взгляд, они создают Израиль. Нам рассказывают, что это будет какая-то Швейцария. Про Израиль нам тоже рассказывали, что это будет Швейцария. По факту все время воюющая страна. Абсолютно еще неизвестно, когда там наступит мир. И Швейцария, как известно, уже сколько, 500 лет или 1000 лет не воюет. Поэтому она и Швейцария. Поэтому там все спокойно, поэтому там мосты, которым 800 лет. Понимаете?
И мне кажется, вот эта игра, которая ведется, что вот там Армения останется, ну, чушь такую. Это я чисто свои внутренние ощущения вам передаю, друзья. Но мне кажется, что Путин болтает и потихонечку Армению отдает. Из Армении будут делать какой-то такой мощный такой военный хаб по факту. К чему это приведет, я не знаю. Я не знаю. Азам, почему, как ты думаешь, почему Украина не бомбит такие объекты, как космодром Восточный, Байконур, Плесецк? Ведь оттуда Россия запускает ракеты с военным оборудованием, со спутниками. Ну, хороший вопрос, мистер Шомо. Я не знаю почему. Ну, не знаю. Вообще вся война в Украине, она очень странная. Особенно, знаете, воины воинами. Они воюют, они выполняют на 5 с плюсом свою работу. Политики в Украине ведут себя очень отвратительно. Знаете, такое впечатление, что никто не хочет победы. Хочется как можно больше убить людей. Побольше потратили денег. Понимаете? Кто-то же производит оружие, тот получает деньги. Кто-то производит, кто-то тратит это, расходует это оружие. Соответственно, разрушает и в долги влазит. Понимаете? На России уже всех бомжей, бичей, всех вот этих Z-патриотов, которые первые поверили Путину, они когда вообще людоеды ж были, да, они как над чеченским народом творили зло, потом перешли на кавказские народы, на соседей наших тоже начали убивать массово. И вообще воодушевились. А представьте себе, мы же какие великие. И вот эти все бичи, которые там людей убивали, возвращались, по пьяни сидели, рассказывали, как они убивали чеченцев, а им за это медаль давали. И ничего им за это не было, кроме медали. И началась война, российская война какая? Это же грабители, это самые настоящие боевики, вооруженные бандиты, мародеры. Вот они идут, захватывают. Это главная их цель. Зайти, награбить, украсть, забрать, увести. Вот все, что делают. Всегда, везде, во все войны. Одно дело трофей захватить, а тут чисто идут бандитами, чтобы грабить мирное население, всех подряд. Заводы, фабрики, все вывозить. Понимаете? Ну, в этой войне немножко все пошло не по сценарию. Совсем немножко. Но сейчас просто можно остановиться, да? Можно русские могли бы сказать, так, военные могли сказать, которые якобы против Путина там поддерживали. Ну, да сколько они абсолютно бесхарактерные, просто удивительно. Генералы, полковники, боевые причем, генералы, которые там пороха нанюхались на 10 жизней вперед. Просто, как говорил Литвиненко о них, они могут в бой пойти, еще что-то, но когда про начальство говорят, трясутся, говорит, со страха. Понимаете? Рабы, моральные рабы. Раб тоже может и в войну, и в огонь пойти, если ему прикажут. А хозяина боится, да, он до смерти, больше, чем смерти. Вот такие вот, к сожалению, вещи происходят. И так далее. Да. Так, было выгодно. Так, такая самое главное думает о казахах. И все, безопасности казахов. Так ты считаешь, да? Ну, хорошо. Кстати говоря, ваш Такаев, Иркин, раз уже пошла такая пьянка, казахам, ты знаешь, как я хорошо отношусь. А Такаева, ну, это такой же диктатор. И вас устраивает диктатор? Не хотелось бы вам демократии? И что значит думает о казахах? Значит, кроме казахов больше никого не существует, значит, да? Он думает о том, чтобы ему было удобно. Но завтра, когда будут казахов убивать, русские танки, а их будут 100%, если украинцы прекратят. Повезло, что там стоят украинцы. Их победить нельзя, и они прекращать не собираются. Поэтому казахам повезло. Но завтра
Не дай бог, если это произошло. Убивали бы казахов, как их убивали неоднократно. Значит, вы себе выгоду ищете. Вы ничего вклад делать не собираетесь. Я так понимаю, Эркин? А что ты на моем канале все время делаешь? Ты так просто морально поддерживаешь, переживаешь. Получается так, что ли? Казахи воюют, есть казахи, которые воюют и на стороне России, и на стороне Украины. Но мы, чеченцы, положили огромные 25% своего народа. 25%. Пока вы все думали о себе. Все. Вам всем удобно было думать о себе. Мы дали время взрастить поколение молодых свободных людей. Украинцев, казахов, других остальных. Всех. 20 лет мы их держали, эту оборону, одни. Одни. На всем свете. Каждый должен вложиться. А так как получится? И там, короче, и санкционная через Казахстан продаем. Такая бабки зарабатывает. Поменяли тоже. Что у вас там за демократия была? Что там произошло, я так и не понял. Какой-то Назарбаев, какая-то группа людей, потом быстро пришел Такаев. Да, может быть, там Запад его поддерживал, Такаева. Ну а как же право казахского народа? Где казахи? Почему они не хотят жить в свободном демократическом обществе? Почему людоед с такими почестями у вас принимается? А, казахи? Вам не стыдно? Вам не стыдно в это тяжелое время? Мы Европу ругаем, всех ругаем. Ну вот под боком у нас Казахстан, который принимает на таком высшем уровне людоеда просто. И вот, Иркин, ты, который столько лет, наш зритель, вроде правильно мыслишь, говорит, он думает только это. Ну, поэтому нужно его с такими почестями поднимать, чтобы его легализовать, поднять его. Понимаете? Такая тоже с Западом или с Турцией, с кем он там заигрывает. Ну и вот опять спасают Путина тогда, получается. Опять легитимизируют. Ладно, США не принимает. Ну вот, казахи как приняли. Видите, вон самолет пролетел. 3 полоски там российского флага там запустил. Так получается. Nicht gut, говорят немцы. Да? С чего ты взял, что Россия пойдет на Казахстан? Какие факты? Ну, во-первых, потому что Россия фашистское имперское государство. Этих фактов, я думаю, этого одного факта тебе должно быть достаточно. Во-вторых, я сказал, она пойдет, если Украина позволит. Украина не позволяет. Поэтому вот Эркин может такие вещи говорить. Такая думает о казахском народе. Отлично сказано, Эркин. Отлично. Безопасность казахов превыше всего. Да. Превыше всего. Даже можно вот так вот, да, унижаться перед людоедом, который убивал и казахов очень много. Вот так вот. Хорошо. Так. Ты прав, брат. Спасибо, юзер. Не твое дело, говорит мне. Ага, это росіянин, росіянин к нам зашел. Бандеровка, дякую за розу. Дуже дякую. Нас тоже убили, если что, 5 миллионов. Отлично знаю, что над казахами был страшный геноцид. Мы за них боролись, если что, 86, когда нас убивали, никто о нас не думал. Почему же не думал, Иркин? Очень даже думали, всегда думали. Просто, может, вы не так долго сражались, может, просто какая-то группа людей была, которую просто потом убили. И все остались снова советскими гражданами. Правильно? Наверное, так. Так, Ибрагим Ахмаров. У меня к тебе просьба. Убери флаг Америки. Ибрагим, а с чем тебе мешает флаг Америки? Что тебе сделали американцы? Что они тебе сделали? Вот лично, как тебя это коснулось? Это во-первых. А во-вторых, на каком основании ты меня просишь? Ты мой единомышленник? Ты разделяешь мои взгляды? Взгляды чеченского народа, взгляды правозащитника, прав человека. Это ты разделяешь? А? Можешь сказать?
Немецкий стартап Helsing поставляет боевые дроны Киеву, а скоро будет продавать их и Бундесверу, который выбрал его для многомиллионного контракта. Однако в начале года появились критические публикации, в том числе и в немецких СМИ. В них цитировали украинских военных, которые в ходе испытаний в прошлом году якобы обнаружили у дрона Helsing технические недостатки, а также сообщали об относительно низком проценте попадания по целям. Производитель это отрицал. Военнослужащие украинской армии тестируют дрон HX-2 вместе с сотрудниками Helsing непосредственно на фронте, заявил представитель компании в конце января в комментарии для Deutsche Welle. Корреспондентка Deutsche Welle побывала на линии фронта во время боевого применения этих дронов под Покровском, где продолжает наступать российский банд армии. Вот такие вот дела. Норвегия в режиме тотальной обороны. Страна граничит с Россией и не исключает возможное нападение. Один из пунктов плана подготовки – бомбоубежище. Все застраивается или реанимируются все бомбоубежища. Мы, казахи, в основном хотим Великий Туран. Ну вот, юзер, это тоже как бы такое вот дело. Ну, это ваше личное, конечно, дело. Ну, согласитесь ли вы быть там, например, второсортными в Великом Туране? Потому что Великий Туран, столица у него будет в Турции. И там будут другие тюрки считать, что они главнее. Ну, я не знаю, как на самом деле. Ну, главное, знаешь, очень хорошо, если Великий Туран, если вы хотите его, чтобы он у вас был полный вперед. Дело в том, знаешь, чтобы потом вам не захотелось там присоединить Чечню, Ичкерию, потом там кого еще, курдов уже давно притесняют. Вот если империя, то это нужно эти моменты оговорить, так сказать. Зато потом это боком уходит. В Ростовской области и в Саратовской горят НПЗ. После ночной атаки ВСУ в поселке Матвеево, Курган, Ростовской области, при падении обломков ППА загорелись топливные хранилища. Слава Украине! Но за все это время Зеленский сказал, всего 10% только нанесли удар. Это уже такая статистическая погрешность, 10%, это сильно не повлияет. Но будем надеяться, что дроны, как русские постоянно боятся, говорят, что вот сейчас дроны тысячами полетят. Тысячами, одновременно там, 10 тысяч дронов может полететь, говорит. Ну, посмотрим, полетят 1000 дронов или нет. Хотя давно пора бы уже. По мнению многих мракобесов, США виноват в том, что Израиль бомбит Газу, говорит. Ага. Валейк салам, КМС. Дейрейс хуэль маш оуэль. Вот казахи не хотят Туран. Вот мне здесь пишут, например, юзер. Вот вы пишете мне в ТикТок, что хотят, а вот здесь мне мистер Шому пишет, казахи не хотят Туран. Понятно? А нет, понятно, это Марина пишет. Все эти Туран, Муран, это все империи по факту. А империя не должна существовать, говорит мистер Шому Тепе. Вот такие вот дела. Интересные, конечно. Да. Интересное, конечно, кино получается у вас тут. Мгм. Так, сейчас попробую перевести это все. Сейчас, секунду.
Ну, не знаю, насколько это правда, друзья. Я вам сейчас зачитаю небольшой текстик, может быть, не весь. Сайт называется sovinform.net. И статья называется следующим образом. Я ее еще сам не читал, только вот сейчас обратил внимание. ЦРУ признает правду о советской депортации граждан во время Второй мировой войны. Империалистическая, антисоветская пропаганда СССР проводил этнические чистки невинных чеченцев, татар, калмыков, ингушей и кабардинцев. И вот они, видимо, отвечают, наверное, этот сайт отвечает. Правда, подавляющее большинство этих народов, проживающих в чрезмерно гористых регионах, непригодных для цивилизованного развития и благоприятных для профашистских течений, были яростно и активно пронацистски настроены, оказывается. Советская разведка, тщательно изучив взгляды различных групп этих народов, сосредоточилась на депортации только тех, кто явно был пронацистски настроен, оказывается. На более равнинные территории внутри Советского Союза. Ну, короче, здесь галимая пропаганда. Да, это я вам читать не буду. Просто я обратил внимание, что ЦРУ признала, что СССР проводил этнические чистки невинных чеченцев. Обратите внимание, татар, калмыков, ингушей и кабардинцев. Вот так здесь написано. Да, значит, этот вопрос сейчас будет подниматься, и его будут усиленно обсуждать, потому что нельзя обсуждать чеченский вопрос, не решив вот эти вопросы. Как это, над нами совершили геноцид, и мы все, и молчим, что ли? А не, нас это не устраивает. Мы молчать не будем. Да, как ты относишься к такому кандидату в президенты, как этот? Если он одобряет Трамп, если его одобряет Трамп и другие политики, я его считаю самым прозападным из всей России. Ну, а в чем ты его считаешь самым прозападным? Вот, ну, например, генерал Гудков, КГБ, ФСБ, он тоже прозападный. Например, воевавший под командованием Маратка Младича, осужденного Международным уголовным судом в Гааге, Марк Фейкин, он тоже очень прозападный, очень даже прозападный. Например, Ходорковский, комсомолец, ярый такой, да, ну, добровольный слуга КГБ, пожизненный слуга КГБ. Он тоже прозападный, он даже плачет за Украину, понимаешь? А кто такой Дуров? Дуров это тот, кому разрешили управлять телеграммом. Сперва был контакт, ВКонтакте, потом создали вот Телеграм. Самое большое, когда я работал адвокатом, самое большое количество дел из социальных сетей, потом только начали говорить, что вот там за лайки сажают. Сажали еще при ВКонтакте. Как ВКонтакте когда был. Это было контакты. Даже не Одноклассники, это Одноклассники на втором месте были. ВКонтакте были. И тоже очень свободный, там весь доступ, никакой цензуры, да, там можно было разную пошлятину найти на этом, но нельзя было думать, писать, например. Поэтому о чем вы говорите? КГБшника на КГБшника поменять? Или Ходорковского поставить, Дуру? Нет, я не согласен.
Я не согласен даже вообще ни одно. Я хочу, чтобы на России и вообще на всем постсоветском пространстве была люстрация, рассекречивание всех архивов, всех, кто работал на КГБ. Это нужно сделать. Если этого не сделать, все остальное, это, знаете, как плесень. Мы сперва закрасим, она снова вылезет, эта плесень. И мы снова проиграем, снова получим рак легких или еще чего-то. Понимаете? И снова мы будем кровью харкать. Не надо нам никаких КГБшников близко даже, ни с кем, никак. Понимаете? Даже самого хорошего. Я не говорю, что все они убийцы. Хотя они, организация это самая преступная, убийственная. Ну там разные есть. Кто-то там шлагбаум поднимает, еще что-то делает. Поэтому нет никаких этих, никого. Есть нормальные русские, которые не связаны с КГБ. Можно же найти какого-нибудь русского, можно не русского, не связанного с КГБ. Можно же такого найти? Можно. Можно. Только он подходит. А это дьявольщина, это бесовщина, это сатанизм чистый, если КГБшника приглашать. Не надо. Просто мне кажется, лично мое мнение, что он не такой имперец, как остальные, которые ты перечислил. Мне кажется, Дуров будет без разницы, если от России останется только один Санкт-Петербург. Но дело в том, что, во-первых, ты не знаешь его мнения. Ты не слышал его, ты не общался с ним. Он каждый день блоги не вел, на все вопросы и косвенно, и прямо не отвечал. Где-то постановочное какое-нибудь там интервью, несколько фраз, и все замолчал. Все. Я думаю, что Дуров, как после того, как он полетел в Азербайджан, оттуда он вернулся во Францию, полетел он сразу оттуда. Его Путин сдал. Путин сдает потихонечку, чтобы сохранить себя, он потихоньку сдает эту. И Телеграм представлял угрозу. Реально, к нему не было доступа на Западе, вероятно, не было. Вот он прилетел, все коды сдал, все. Но это не значит, что у ФСБ не осталось доступа к этим кодам. Просто теперь у европейцев тоже есть доступ, у Запада есть. Что сделал Дуров? Где он боролся? Это все чушь собачья. Нам рассказывали, что там борется с его программой, с его этим телеграммом и так далее. Ничего подобного. Чушь собачья. Этот человек не просто повязан, он большими деньгами с ними повязан. Он никуда не денется. Понимаете? Никуда. Нет, такие люди не нужны к чертовой матери, такие не нужны. Нужны нормальные русские. Нормальные. Есть ведь русские? Пусть он 1% этот нормальный русский. Но если его Америка, Запад признает, поддержит, они все в очередь, да, он должен быть неподкупный, бессеребренник, он должен быть с характером, конечно же, он не должен сдаться. Кого-нибудь можно найти? Можно, полно есть, я не хочу сейчас. Имена у меня есть даже, вот сейчас 2 имени есть, не буду сейчас произносить их. Хорошо тогда, договорились, ищи другого, Дуров не подходит, да. Дуров, да и фамилия у него не очень, да. Не Дуровы, не обижайтесь, я шучу. Ничего против фамилии не имею. Да. Вот такие вот дела. Так. Хотел вам какие-то новости показать. Что-то скудно сегодня, воскресенье, все спят днем. Так, нету русских, говорит
нормально. Только одни фашисты, имперцы, буквально. Я знаю один из них, наверное, сотник. Нет, только что ты говорил, что Дуров подходит. Теперь ты говоришь, нет у русских нормальных. Как это так? Я знаю, что есть у русских. Есть. Есть. Ну, сотник, не думаю, что он пойдет на это. Ну, тот же, можно и сотника, почему нет? Я не думаю, сотник, у него фамилия украинская. Он может после того, как украинцы настучали им, да, они могут немножко, и тем более... Хотя, может, и наоборот, бьет, значит, любит, так сказать, да? Эх, эх. Ну, посмотрим. Ну, и знаете, это не нужно на Западе. Я же это только теоретически говорю. Это только мое предложение, мои видения. На Западе не нужны они, понимаете? Не нужны. Нормальные там. На Западе нужно, чтобы... Вот если это противная страна, да, если это вражеская страна, там нужно, чтобы у тебя были свои люди, чтобы там коррупция была, чтобы ты мог ее держать там за горло, чтобы этот чиновник всегда был у тебя в кармане, чтобы он сбежать никуда не мог, ты сразу на него уголовное дело по всему миру завел. Вот так нужно. Поэтому как-то так, да. Как-то так. Посмотрим. Посмотреться будем. Ну, никто будет, знаете, ситуация, на мой взгляд, она, конечно, мы можем какие угодно предположения делать, и всегда найдутся те, кто будут возмущаться, говорить, нет, это невозможно, никто не примет. Примут. Российской Федерации, российского народа не существует. После уничтожения 500 тысяч убитыми и более миллиона убитыми ранеными все в целом, если русские не выходят, если русский народ, когда в 99 году Путин, Патрушев взрывали свои дома, когда сейчас, 25 августа 25 года, когда Алексей Титов, высокопоставленный офицер ФСБ, в детском магазине у них закладывал бомбу, никто не вышел. Вы понимаете, насколько положение вообще катастрофическое в российском обществе? Они, во-первых, атомизированы, а я утверждаю еще раз и повторяю это, над русскими, вот самим этническими русскими, больше работа ведется, ну вот они на втором месте после чеченцев, над кем вот Россия работала. Потому что русских нужно разделить, атомизировать, показать им, кто враг. Враг это кавказцы, понимаете, у них других врагов нету. Враг это кавказец, это чеченец, миллионный чеченец, да, это миллионный народ. Вот весь его враг. Понимаете, ему нужно объяснить, что это нужно, что вот это, не буду сейчас ругаться, потому что сейчас мне опять прилетит в ТикТок. И их атомизировали. Они никто, россияне, русские, они по факту, они сами не хозяева своей страны, никто. Сама система России это оккупационная КГБшная система. Оккупанты лучше себя ведут, чем вот эти людоеды. Садисты эти. Оккупант лучше, любой оккупант будет лучше себя вести. С ним договориться можно, с этим оккупантом. С этим бесполезно там договариваться, разговаривать. И они торгуют этим народом, интересами этого народа на 100 лет, на 500 лет вперед. Сами обогачиваются, озолачиваются там и так далее. Понимаете? И единственное, на чем еще Россия держится, это русские женщины. Вот я вам честно говорю. На которых держится это общество. Мужчины абсолютно бесхребетные. Женщина просто, ну, вот она тянет эту лямку. Вот если женщины плюнут, пошлют всех к черту, уйдут с России, все, нету России. У этого ФСБ больше никого нет. И они вот хотят построить систему такую, что они будут эксплуатировать это. Поэтому народа русского нет. Российского народа нет. Понимаете? Их уничтожают. Вот возьмем кавказцев. Их уничтожают на глазах всего мира. Уничтожают каждый день дагестанцы, ингуши, карачаевцы, черкесы.
не берем мы чеченцев, просто россиян мы возьмем, которые остались в России, их народы не предприняли никакие шаги, чтобы выйти из России. Просто они добровольно остались там. Народы не шелохнулись. Ладно, чиновники. У нас весь миллионный народ на митинге стоял. И Дудаевым сделал этот народ, а не то, что там Дудаев сам все это решал, там какой-то захватчик власти был, там узурпатор власти. Это ложь. Никто не вышли. Никто. Взрывы домов в 99-м году. Да, была какая-то комиссия. Щекочихин был, Головин был. Убили, всех убили. Всю вот эту комиссию. Да, это российские военные, ФСБшники, тот же Александр Литвиненко. Но люди осознают, происходит, они понимают, понимаете? Взрывают дома целыми домами. Вон детский магазин хотели взорвать. Вообще промолчали. Нету уже никакого Литвиненко, нет, Щекочихина нет, всех убили уже. Люди не вышли. Просто выйти, народ, все, выйти на площадь и сказать на Красную, вы что, с ума сошли? Не вышел никто. Нету, значит, там народа. Вы можете убить их 1 200 000 сейчас убитыми и ранеными. Молчат. Они приспосабливаются к этой ситуации. Вот он идет на войну, вот она, женщина какая-нибудь там, это не та русская, про которую я сейчас говорил, а там есть много других русских женщин еще. Да, не все такие. Выбегает и выходит замуж там, перед его отправкой на фронт, быстро с ним пожениться и все. Ну, проституция узаконенная. Чтобы заработать себе деньги. Все, что вот остается. Да. Поэтому Россия должна сама, русский народ что-то, российский народ что-то. Но над ними работают, это тоже факт. Это факт. Над ними работают. Это нужно признавать. Это учитывать нужно. Но это не оправдывает русских, что они сидят и ничего не делают. У них 1 200 000, не только русских, и остальных, убитых и ранеными. Молчат, не вякают. Поэтому я хочу сказать, система российской власти устроена так. Есть колосс на глиняных ногах. Россия. И система это КГБ СССР. ФСБ. Это и есть единственный орган власти. Если его точечно не по заправкам бить по ним, разоблачать их, выявлять их, здесь ловить их, в Европе. Их не ловят. Вы слышали аресты здесь кого-нибудь? Дипломатов кого-то депортировали. Там какого-то шпиона китайского поймали, недавно украинского и литовского граждан поймали, которые на Россию работали. Да, есть эпизоды. А остальные посмотрите. Но это же позор. Какая борьба идет? О чем вы говорите? Разные все эти Собчаки, Мопчаки, все здесь путешествуют. В ПАСЕ принимают всех гибнюков. В ПАСЕ принимают всех гибнюков. Понимаете? Это обман. Это ложь. Они себя обманывают, свое население обманывают. Нас-то они не обманывают. Мы-то видим это все. Мы-то это знаем. Понимаете? В ПАСЕ принимают. Посмотрите, кого там принимают. Голосует кто? И Украина там же голосует. И Шобле из Германии, по-моему, как его зовут? Франк Шобле, по-моему, Шойбле его, по-моему, зовут. Который в ПАСЕ сидит. Все принимают, все нормально. Они не хотят победить Россию. Они хотят договориться с ней. Понимаете? Договориться. Это просто бред собачий здесь творится. Так, Адам, привет всем участникам беседы. Так, валейк салам. А кто Адам? Где Адам? Маршал, у меня вопрос. Рамштайн, да, ладушу, делись на маршал, ладушу. Ну, я вам хотел прочитать свой текст по поводу
По поводу встречи, помните, я вам говорил по поводу встречи депутата Бундестага Родериха Кизеветера с Ахмедом Закаевым. Я вам говорил, что текст будет, и вот я его завершил. Давайте я вам зачитаю его. Симулякр вместо партнера. 7 апреля 2026 года в Киеве состоялась встреча депутата Бундестага от ХДС и члена Комитета по международным делам Родериха Кизеветера с Ахмедом Закаевым. Немецкий политик, искренне ищущий союзников в борьбе против имперской России, к сожалению, попал в очередную ловушку. Многие европейские деятели до сих пор дезинформированы относительно реального положения дел в чечено-русских отношениях. Закаев один из тех, кто активно позиционирует себя на Западе в качестве главного борца за Чеченскую республику Ичкерию. Однако среди чеченских беженцев его и его окружение не без оснований подозревают в скрытой работе на имперские власти Российской Федерации. Рассмотрим итоги Всемирного чеченского конгресса в Копенгагене в 2002 году о сдаче суверенитета Чеченской республики Ичкерия под видом компромисса. Причиной глубокого недоверия чеченского общества к этой кампании стало их странное соглашательство с российской стороной на переговорах, которое в свое время вызвало недоумение даже у западных аналитиков. Об этом подробно писал Фредерик Старр, председатель Института Центральной Азии и Кавказа в университете Джона Хопкинса. В своей статье «Неужели нет никакого пути урегулирования девятилетней чеченской кровавой войны?» Ссылки имеются на каждое мое утверждение в этой статье. В октябре 2002 года группа закаевских политиков собралась в Копенгагене на так называемый Всемирный чеченский конгресс. Обратите внимание, ВЧК называется этот конгресс, то есть сокращенно Всемирный чеченский конгресс. Там была принята итоговая резолюция, текст который заранее согласовывался на двух предыдущих российско-чеченских встречах в Швейцарии и Лихтенштейне. Из этой резолюции следовало, что созданного по праву чеченского суверенного государства Чеченской республики Ичкерия как будто никогда не существовало. Участники Конгресса фактически транслировали Москве и всему миру нарратив о том, что территория Ичкерии по праву является частью Российской Федерации, а значит конфликт должен решаться как внутреннее дело России. О попытке узурпации власти Чеченской республики Ичкерия в эмиграции. О подлинной правовой картине тех лет свидетельствует Аят Идигов, полномочный представитель парламента Чеченской республики Ичкерия с 21 февраля 2004 года и председатель парламента Чеченской республики Ичкерия в 1993-1997 годах. Еще при жизни легитимного президента Аслана Масхадова 29 июля 2004 года министр культуры, информации и печати Чеченской республики Ичкерия Ахмед Закаев, находясь за рубежом, незаконно использовал государственный сайт Чечен Пресс для реализации личных амбиций. Там был опубликован ряд фальшивых указов от имени главы государства, включая документ о назначении Закаева главой Кабинета министров, ведомство, которое по Конституции может возглавлять исключительно сам президент. Масхадов своим официальным указом незамедлительно отстранил Закаева от должности и передал дело на расследование в прокуратуру. Гибель Аслана Масхадова в марте 2005 года дала новый импульс для манипуляций. 30 сентября 2005 года Закаев, войдя в сговор с группой из 7 бывших депутатов во главе с Жалаудином Сараляповым, опубликовал на Чечен Пресс так называемое парламентское расследование. В нем Сараляпов впервые именовался председателем парламента, хотя настоящий парламент Чеченской республики Ичкерия никогда его на эту должность не избирал. Впоследствии Сараляпов незаконно назначил Закаева на несуществующую в государстве должность премьер-министра, самовольно изменил правила кворума
и приостановил, в кавычках, работу своего квазипарламента ради вхождения в религиозный Меджлис Шуру при президенте Садулаеве, а затем Умарове. Все эти действия прямо нарушали Конституцию Чеченской Республики Ичкерия, согласно статье 5, части 2 основного закона. Законодательная, исполнительная и судебная власти разделены и уравновешивают друг друга. Статья 61 и 63 четко определяют парламент как единственный и постоянно действующий орган законодательной власти. Однако для Сараляпа-Закаевского дуэта ни Конституция, ни международное право ориентирами не являлись. Члены правительства ЧРИ, находившиеся в Чечне и за ее пределами, решительно осудили попытку захвата властных институтов Закаевской семерки с 6 ноября 2007 года номер 1Б и номер 7Б, как и последующие более чем через месяц с 9 декабря 2007 года самоустранения от власти президента Доки Умарова, провозгласившего себя амиром Исламского Эмирата Кавказ. В защиту легитимных органов власти по всему миру проходили конференции и митинги под лозунгом «Никто не имеет права менять Конституцию Чеченской Республики Ичкерия». Ичкерия оказалась в ситуации искусственного безвластия. Призывы легитимных депутатов к Умарову и Закаеву вернуться в конституционное поле натолкнулись на глухое молчание. Переговоры закаевцев с кадыровцами и исламизация. 4 июня 2009 года Ахмед Закаев в интервью Наталье Голицыной на радио «Свобода» открыто озвучил свою пророссийскую и соглашательскую позицию. На сегодняшний день мы, чеченское правительство Чеченской Республики Ичкерия, вновь сформированные структуры, оккупационные структуры и те, кто не был вовлечен в политику, должны выработать единую концепцию. Намечен ряд встреч у Закаева, включая встречу с представителями Рамзана Кадырова в ближайшее время. Позже в Сараляпо-Закаевском дуэте наметился раскол. В августе 2009 года они даже пытались увольнять друг друга, но в итоге решили сохранить статус-кво, обходя молчанием факт совместной узурпации власти в 2005 году. Спустя 10 лет, в 2017 году, Закаев совершил очередное радикальное действие по смене ориентира. Он объявил о переходе своего так называемого кабинета министров от принципов демократии к исламской конституции 2002 года, пообещав принимать все решения исключительно на основе Корана и Сунны. Подобные метания из одной крайности в другую – классический почерк политических самозванцев. Либо, мы помним, в 2017 году ФСБ массово казнила чеченцев в Чеченской Республике Ичкерия, и с ее документами, и с убитыми, с казненными документами с казненных людей отправляла своих сотрудников военной разведки под видом ИГИЛ в Сирию. И тогда у ИГИЛ началось новое террористическое дыхание, новое движение началось. И в этот момент, как удивительно, Ахмед Закаев из демократических, который прыгает то демократически, то исламистом, резко становится исламистом. Очень удобно и очень показательно. Совпадение? Я сомневаюсь в нем. Классически, обещал подобные метания из одной крайности в другую, классический почерк политических самозванцев, ну или кремлевских марионеток. Партнеры против кремлевских ловушек. Параллельно в процессе возникли фигуры вроде Руслана Кутаева, который пытается представить чеченцев в ПАСЕ в образе агрессивных радикалов, диктующих свои условия. Удивительно, но голос этого удобного для Кремля деятеля звучит синхронно с обвинениями Москвы в адрес Германии в связях с террористами. На протяжении 30 лет Россия клеймит террористами всех граждан Ичкерии, от ее руководства до женщин и детей. На этом фоне любые радикальные представления в Европе лишь подыгрывают кремлевской пропаганде. В условиях правового вакуума, созданного Закаевым и Умаровым,
еще 12 августа 2009 года было выпущено воззвание правительства Чеченской Республики Ичкерия чеченскому народу. 26 августа 2009 года строго в соответствии с Конституцией ЧРИ, законом об органах государственной власти в период военной оккупации территории ЧРИ от 24 декабря 1994 года и постановлением парламента номер 14-11 был сформирован легитимный коллегиальный орган Президиум правительства Чеченской Республики Ичкерия. В него вошли только те государственные деятели, которые не предали присягу и остались верны декларации о суверенитете от 25 ноября 1990 года. Подлинные, легитимные и демократические представители чеченской государственности, соратники первого президента Джохара Дудаева, Алла Дудаева, бывший председатель парламента Чеченской Республики Ичкерия Аят Идигов и их сторонники последовательно заявляют: мы добиваемся деоккупации нашей Родины исключительно политическим и правовым путем. Если господин Кизиветер и другие европейские лидеры действительно ищут надежных партнеров для демонтажа российской имперской системы, им необходимо научиться отличать правовую реальность от медийного симулякра. В противном случае вместо удара по империи Запад и Германия в частности продолжит наносить удары по ее главным жертвам. Аслан Арцуев, председатель Human Rights Center Ичкерия, 30 мая 2026 года. Так, сюда. Алейксалам, ребят, машвор. Алейксалам, ламаназ, машвор, шавига. Маршал Дуик, у меня вопрос. Так, у него вопрос. В Чечне В Чечне 1600 мечетей и 400 исламских школ. Твое мнение? Я это мнение высказывал неоднократно. Я уже столько раз его высказывал, что даже неудобно его снова озвучивать. Ну, ради тебя, раз ты вступительно так сказал, можно ли вопрос там и так далее, я тебе отвечу еще раз на этот вопрос. Дело в том, что Россия создает проект Кечкин. Главарь банды УФСБ по Чеченской Республике, временно оккупированной Чеченской Республики Ичкерия, Дмитрий Кечкин, главарь банды УФСБ, который, на мой взгляд, является организатором, соорганизатором теракта в Бостоне, в Соединенных Штатах, будет возглавлять исламское гетто, исламистское гетто из 3 республик, возможно, еще кого-то добавят. Это так называемая ДИЧ, Дагестан, Ингушетия, Чечня. Для того, чтобы на Кавказ пришли американцы, и чтобы все было хорошо у американцев, нужно терроризировать время от времени. Я так это понимаю. Потому что если исходить из того, что UFC приглашает вот этих разных товарищей и их пиарит всячески, можно сказать, что американцев это устраивает. Я об этом много говорю, идет такой процесс, и Россия пытается предложить свои услуги. То есть Израиль, Армения будет. Я не завидую Армении и Израилю не завидую, если честно. Хотя у него сейчас положение кажется лучше, но оно очень шаткое. И если американцы сейчас реализуют то, что они говорят в отношении Израиля, да, помощь ограничат, там, вооружение ограничат, то у Израиля будет очень нехорошее положение. То же самое может потом стать в конце концов с Арменией. Поэтому я отношусь к тому, я это 100 раз говорил, не просто про какие-то 1600 мечетей и про каких-то 400 исламских школ.
ты смотришь это слишком узко, чтобы просто ответить на этот вопрос, хорошо или плохо. Если я скажу хорошо, то скажу, о, это исламисты. Если я скажу плохо, это получится, что я против ислама. А я мусульманин. И я не против ни христианства, ни иудаизма, ни какой-либо другой религии. И нужно смотреть это все в контексте, в целом. В целом же ситуация, нету ни одного завода, ни одной фабрики, и нету ни одного университета. Есть какая-то контора КГБшная, где вербуют агентуру. Ну и все, вот все, что есть. Остальное это мечети, спортзалы, ну и террористические банды, именно наподобие вот этой базы Путина, или как она у них там называется. Вот что там происходит. И они собираются, сейчас мир меняется, к этому готовились, вот эти мечети начали производить, причем при помощи турецких денег. Там все заинтересованы, чтобы чеченцы, ингуши и дагестанцы были религиозными подчиненными от религии. Они нам, хотите религию? Вы же верующие такие, а мы верующие. Да, мы на Кавказе все верующие. Те же армяне верующие, христиане, они очень соблюдают свою религию. Те же грузины. Мы все верующие. Вот мы на Кавказе очень древние. Мы очень хорошо знаем свою историю. Но имеется в виду, генетически ее ощущаем. Поэтому мы не можем от этого отказаться. И вот в этой ситуации нам хотят сказать, вот вы же верующие, да вот вам мечети, вот вам челба на голову, вот вам это, вот вам это, и все, вам ничего не нужно. Мы вам скажем, что нужно. Мы вам фетву издадим, где-нибудь в Кремле издадим, может быть в Казани будет, может где-нибудь в Эр-Рияде это будет, или же в Стамбуле, неважно. Главное, что это не ваша будет фетва, а выгодная нам она будет. Не вам, а нам. И мы, братья-мусульмане, мы, правда, когда геноцид над чеченцами были, немножко, забыли, что вы наши братья-мусульмане. А теперь вы снова наши братья-мусульмане. Теперь вот мы за вас горой будем стоять. Да. Правда, вам придется там на армян нападать, на грузин нападать, на азербайджанцев нападать. Вы же исламские фундаменталисты, вы же террористы. Вот вам нужно. Вот к чему нас готовят. Вот к чему они хотят нас подвести. Я с этим не согласен. В корне чеченский народ с этим не согласен. И по поддержке себя я это знаю, вижу. Чеченцы просто много не понимают, потому что нас пытаются дезориентировать. Вот мы здесь сидим специально, разъясняем чеченцам. И когда чеченец понимает реальное положение дел, реальную картину, он принимает, соответственно, правильное решение. Для себя, выгодное для себя решение. Как любой человек, как это сделает, как любой народ это сделает, которое выгодно именно ему. Поэтому я отношусь ко всем религиям с большим уважением, но я понимаю, что Россия строит нам мечети при помощи той же Турции, да, это страна НАТО, как мы понимаем. Например, если UFC приглашает этих всех головорезов, которые хотят быть террористами, мордобийцев, да, и какого-то мордобийца нам пытаются сделать там лидера общественного мнения, какого-то там кумира нам сделать. Это не получится. Мы, чеченцы, слишком много увидели, узнали. Каждый чеченец генерал, и нам кумиры, которые за деньги там делают что угодно, нам это не интересно. У нас были абсолютно бессеребренники. У нас были абсолютно талантливейшие, умнейшие люди, интеллектуалы, большие интеллектуалы. Поэтому нам какие-то мордобийцы абсолютно не прельщают. Но пытаются, я к чему говорю? Вот смотрите, Трамп туда приходит. На самом верху в США UFC одобряют. Вот обратите внимание, есть какая-то узбекская певичка. Я не помню ее сейчас имени. Она что-то сказала про евреев. Что-то про Израиль сказала, даже, может, не антисемитское, что-то там, вот это военное что-то сказала. Так я смотрю, в блогеры евреи все, давайте там, поднимайтесь, не впускайте ее, запретите ей и так далее. Хамзат Чимаев, выступая в Дубае, где, по-моему, в Дубае там соревнования, когда как раз идет нагнетание против антиеврейская, вот эта истерия идет,
Он говорит, все, я хочу, Кадыров, отпусти меня. Ему оказывается, когда ты идешь на войну, тебе не надо маму, папу спрашивать, а Кадырова, оказывается, надо спрашивать. Понимаете? И он говорит, отпусти меня, я хочу воевать там против евреев там, и так далее. Там. Надоело там в шортиках, в трусах бегать по рингу. Хочу драться, биться хочу, не на жизнь, а на смерть. Его приглашают туда. Трамп друг Нетаньяху. Нетаньяху самый большой защитник, как он говорит. Я ему не верю. Он самый большой зло евреям приносит. Евреи многие этого не понимают. Потом поймут. И Нетаньяху, Трамп организует в UFC, куда приглашает человека, который грозился, призывал, то есть мужчина, победив своего соперника, призывает идти воевать на Израиль. Таким образом, он дискредитирует. За чеченцев он не воюет. Чеченский народ положили 25%. Он за них не воюет. Он просит у того, кто предал чеченский народ, разрешить ему поехать теперь. Ну, конечно, пропаганда. Никуда он не собирается ехать. Но сам факт, ему сказали это сказать. Сам от себя же он такое не говорит. 100% это факт. Значит, он делает по заданию. Хорошо, сделал по заданию. Там Кадыров что-то там мутит. Получается, если мы продолжим логику, если узбекскую певичку запрещают, прям рвут ее на часть, какая она опасная. Она что-то там сказала про евреев. А этого приглашают, прям Трамп там посещает. Там с Хабибом Нурмагомедовым, которого Путин поддерживает. Трамп с ним за ручку здоровается, там фотографируется. Получается, в Армении создают новый очаг напряжения. Израиль, или не Израиль, там, как он там будет называться. Здесь создают главарь банды УФСБ, который причастен к теракту в Бостоне, Дмитрий Кечкин, который возглавляет вот эту систему. Кровавый уже по локоть крови американских граждан, в том числе, конечно, чеченских, дагестанских, ингушских, это 100%, и американских. Создают террористический анклав. Здесь создают новый Израиль, Армения, да, который будет там бороться христианский, не какой-то там иудейский, он настоящий, первое государство христианское. С какой гордостью американцы будут бомбы посылать туда, понимаете? На, армяне, держите бомбы, дайте по этим чеченам там и этим дичи этой, да, дайте им бомбами, будут говорить. И всех все будет устраивать. Все будут надеяться, армяне будут молиться на американцев, как сейчас евреи молятся на американцев. Ну и вот все при своих. Один минус. Чеченцы, ингуши и дагестанцы будут пострадавшие. И армяне будут пострадавшие. И грузины будут пострадавшие. И все остальные будут пострадавшие. Но кто-то будет на этом зарабатывать. Понимаете? И как это не говорить? Как это мне спрятать себе? Как мне это не дать? Ну, логически, я не утверждаю. По факту у меня нет конкретных доказательств, кроме тех, что я вам перечисляю. Почему узбекскую певичку так гнобят, а этого приглашают туда? Потом еще раз приглашают, потом еще раз приглашают. Вот сейчас еще один бой был. А? И бой тоже какой-то очень странный был. Да? По очкам побили там туда-сюда. Американец победил. Над диким варваром, чеченом победил. Понимаете? Это все вот готовят нас, готовят. Запомните этот стрим. Я много вещей на эту тему говорил, но это нужно понимать. Рана Дайт или Дана Райт его, Дана Вайт его зовут, кого этого, UFC, который возглавляет. Это пособник. Это пособник один. Это маленький винтик он. Это пособник того, что будет на Кавказе, что они нам там готовят. То есть мы никогда не вели между собой религиозных войн. У нас жили иудеи, христиане, буддисты, мусульмане, шииты, сунниты. Там, и все у нас там жили. Более 100 народов и народностей. Все языки у нас есть. И мы теперь будем вот с армянами. А мы с армянами жили в одном государстве. То есть Урарту это государство, построенное людьми, которые говорили на нашем языке. На языке Нохчи. И мы понимаем этот язык. Названия все, которые там обозначаются, это все наши названия.
Арцах, который сейчас Азербайджан и Армения там спорили, это наше исконно чеченское название. Моя фамилия Арцуев. То есть гористая, лесистая гора, небольшая лесистая гора обозначается. Лам – это большая гора, а Арцах или Арцах – это лесистая гора. И так во всем Байни, вот Бейнинали, да, вот это Байни Урарту, как сами себя они называли. Байни они называли. Байни это луг, поляна, это наша территория. Ну и так далее, там Нахичевань. Но этому доказательств миллион. И маленькая тележка еще. Вагон целый и маленькая тележка. Этому всего доказательств. И мы никогда, и армяне жили с нашим государством. Сегодняшнее название Армения и название этого народа Армяне, Армения, получилось после того, как было захвачено сперва мощной империей ассирийцами более 200 лет нападения, войны, противостояния между вот этими Урарту и ассирийцами. И потом под конец персы подошли, ираноязычные племена, не персы, а ираноязычные. Персы это тоже ираноязычное племя. Они добили это все, захватили и после этого установили свою власть. И потом в честь первого царя этого Урарту, Араму первого, было названо Армянское Нагорье. Так, армяне сами, они хаи. Их самоназвание хай. Мы нохчи. Мы себя нохчи называем. Они себя называют хаи. А Армения, они называются по первому имени, которому дали иранские племена вот этой территории Армения, Армания. И так появились армяне. То есть это люди, которые, и там среди них, среди армян, живущих там, на Нахичевань, там есть люди, которые имеют наши исконные корни, ну, тысячи лет там, где-то 500, 550 и 590 год до нашей эры Урарту перестала существовать, то есть 2600 лет назад Урарту перестала существовать, было захвачено, уже туда пришли ираноязычные племена. И ассирийцы канули в лету, и эти канули. Но были вынуждены кто покинуть, кто-то ушли в одну сторону, кто-то ушли на Кавказ к своим исконным, свою на родину вернулись, да? И так далее. Поэтому нас хотят стравить. И я, вижу, что русские готовят этот план. Но первую мечети деньги выделяют, например, турки. Турки же могли бы, например, выделять не только на мечети деньги, могли бы на завод выделить, могли бы с чеченских парней, беженцев, которые живут в той же Турции, здесь, им организовать какой-нибудь фонд, где они учились бы, журналистами становились, политологами, юристами, экономистами. Это не нужно никому, Турция это не нужно. Нужны сильные и религиозно правильные, да, подготовленные. Вот что нужно, всем нужно. То есть самый древний чеченский народ на земле, он никому не нужен, кроме самих чеченцев и наших соседей, потому что мы только вместе сможем. Будут бить и так, если новое что-то будут придумать. Вот посмотрите с Грузией. С Абхазией начали, Южная Осетия, до сих пор постоянно вот эта грязня идет. Да, помогут американцы, 100% помогут. Вот там базу поставят, оружие дадут. А потом взяли и слили. Просто слили, просто все, до свидания, не хотим больше с тобой. Не хотим. Вот как получается. Поэтому нет у нас, у кавказцев, веры никому. Веры уже не осталось. Мало осталось веры. Ну, алейкум ассалам, Асид Машуа. Было бы лучше строить больницы, фабрики, университеты вместо мечетей и исламских школ. Рамштайн. Я не знаю, что ты от меня добиваешься. Почему противопоставляешь это? Вот ты построил мечеть, но построй одну школу. Построил ты там школу, ну построй еще одну больницу. Построил больницу, там 10 школ, ну построй один университет. Университет недостаточно дом построить. Туда люди должны быть, там зарплаты должны быть, со всего мира приглашать должны. Это же вот так должно развиваться, понимаешь? Так говорит там 1600 мечетей, лучше мечети были бы и так далее. Не знаю, ты как-то по-детски мыслишь, наверное, ты еще молодой, наверное.
Но нужно думать не так, как тебе навязывают мыслить, а ты сам должен все анализировать и сам мыслить, понимаешь? Ты над должен стоять и смотреть, попробовать, по крайней мере. Вот как это нужно делать. Вот как это нужно делать. Короче говоря, вот такие вот дела, друзья. Спасибо, что смотрите и поддерживаете. Так, сейчас посмотрю, есть ли тут комментарии. Знаете, Аслан Арцуев, то насколько наше общество во время войны наяривает на хорошую, особенно воюющих на нашей стороне. Меня уже ничем не удивит, но я им не верю и ненавижу. Ну, это ваше право. Я думаю, что в Украине очень много агентуры, поэтому и они могут быть не обязательно русскими, имеется этнические, они могут быть и украинцами, но и русскими, конечно, они тоже могут быть вполне. На армянский Карабах часть называют Арцах. Да. Если имеется в виду именно Нагорный Карабах, то по-армянски также говорят Ларнаин Карабах, Гарабах. Ну, я хочу сказать, что у нас нету претензий к армянам, чтобы с ними воевать. И у армян нет претензий. Только если они с российской армией приходили к нам на Кавказ, черкесов убивать, там, кавказцев убивать. Вот я не знаю, именно против чеченцев были какие-то генералы армянские, которые воевали, да? Но остальные все были, я думаю, и армяне тоже, наверное, были. Поэтому в этом смысле нам не за что воевать с армянами. Понимаете? У нас в Грозном жило много армян. Вообще у нас общий культурный код, мировоззренческий код основывался вот в этом Урарту, в том числе. У нас-то он и в другом месте был, но Урарту армяне пришли. Вот когда-то пик могущества самого Урарту, его развития, его богатства, его мощи военной. Тогда там армяне появились. Они служили в армии, были земледельцами, были в армии служили и так далее. Но Армения само, это оттуда пришли народ. Армения, название появилось после. Это всем известный факт. Я никого этим не обижаю, никого этим не оскорбляю. Это факт. Просто исторический факт, от которого никуда не деться. И все эти исторические факты откроются. В Каспии, говорят, есть город, затопленные территории. Есть в Черном море такая же ситуация. Это после потопа все, вода поднялась, и все это скрыто. Помните, там как Жан-Жак Кусто, по-моему, да, Жан-Жак Ив Кусто, по-моему, как его звали, который там искал и разную живность в воде, и также искал и исторические разные моменты. И все это скрывают, всем не нужно. Вот если посудить, если исходить из того, что мы все потомки Ноя, это факт, наше самоназвание говорит, что мы ноевцы. Просто кроме нас на этой земле ноевцами себя никто не называет. Это просто один факт. Не говоря уже про Урарту, про доказательства и все остальное. Так вот, все Авраам, Ной, потом все, кто дальше идут, это люди, которые идут от прямую потомки Ноя. Потомки Ноя. То есть я считаю, что потоп всемирный был не всемирным, а очень мощным, но региональным. В определенном месте он был. Вот Месопотамия, Ирак, Турция, нынешний Ирак, Турция, может быть, там Армения, Азербайджан, вот в этой территории он происходил. Но в основном Ирак и Турция, которые захватывают территорию. И вот народ, который именно идет, прямая ветка от Ноя, это Нохчи. И наши там соседи, кто с нами живет на Кавказе. И они распространяли божественное сакральное право, распространяли. Понимаете, вот они шли по всему миру, вот по этой территории, которая осталась незатопленной, где народы выжили. Потому что не все народы погибли. Не все произошли от Ноя.
Не все. Кто-то от Адама произошел, кто-то от других его сыновей. Ной только 10-е поколение от Адама идет. И если допустить, что потоп был не всемирный, а региональный, как я считаю, как об этом ученые говорят, что есть там ил, который только в воде может быть, только в море может быть, что вот он на таком-то уровне находится, что вот вода поднималась до такого уровня. Только в определенных местах находит, а в других местах везде нет этого. И так логичнее предположить, да, на маленький ковчег всех животных не поместишь там и так далее. И не может несколько людей родить сотни тысяч, миллионы так за это время. Были народы, были племена, которые туда шли. Так вот, что я хочу сказать. Все сегодняшние короли, Винсдорф и британские короли, они, как и Мухаммад, как и Иса, Иисус, как и Моисей, Муса, они все имеют прямые корни к Ною, к Иисусу, царю царей его называют. Никаким царем, как мы знаем, Иисус не был, но его так называют, возвышая его таким образом, показывая, что он главный. Британский король имеет связь, как говорит искусственный интеллект, что да, они считают, там гипотетически где-то там что-то доказывать там нужно и так далее, что он связан с Ноем, с Авраамом, с Исой. Так если он с этими людьми связан, с этими историческими личностями, то он нашей крови получается. Чеченской крови, потому что мы являемся те, кто вот являемся потомками Ноя. И если таким образом, то где британский король, где уничтожается весь чеченский народ, где британская королева, где все эти товарищи тогда получается? Все вот эти королевские аристократические дома в Европе, Винсдорфы, там еще какие-то. Где вы все тогда, эти наши братья, родственнички, да? Где вы все? Что же вы так оставляете? Или, может, вы не родственнички, а захватили эту историю? А может, это так тогда выглядит? Больше похоже, что все-таки это выглядит, что не родственнички вы нам, да? А получается, те, кто пытаются прикрыться этим. Ну, и рано или поздно истина скроется. Рано или поздно. И из нас никакой там дичь, исламистская гетто, нападающих на Армению, на Грузию, на Азербайджан вы не сделаете. Потому что мы знаем это. Вот я озвучил это, мы уже знаем это. И никогда этого не добьетесь. Да, убьете нас, еще что-то там, каналы из Ютуба почистите, что угодно сделаете. Давно вы это пытаетесь сделать. Но правда уже ушла, явилась истина, изгинула ложь, воистину ложь обречена на погибель. Друзья, вот такие вот дела интересные складываются в этом мире. И все это не так однозначно, все из-за денег, из-за нефти. Да, нефть, деньги, обязательные условия. Но есть еще более сакральные вещи. Идет борьба зла со светом, с добром. Свободы против несвободы, против диктатуры. И это идет война тысячи лет. И мы находимся вот в этом положении сегодня. Сегодня Украина сражается за свободу. Внутри нее есть те, кто за рабство, за диктатуру. В Америке есть, которые за свободу. Есть те, кто хотели бы нас закабалить, сделать рабами. И каждый пытается историю скрыть, мнимое какое-то фальшивое величие себе приписав, которое ничего не стоит, если оно не твое. На этом я свой стрим закончу, друзья. Спасибо, что смотрите и поддерживаете. Слава Украине! Шадик ичкери хирду, все будет ичкери. Ночи амдина ду ичкери, юл шаю. Адикёль Машойль. Всего хорошего, друзья. До свидания. До завтра.